Как же бесит, когда скрипят тормоза на велосипеде. Есть решение. Открутите тормозной диск с велосипеда, протрите, обезжирьте его спиртом. Можно воспользоваться очистителем тормоза. Вторая возможная причина. Загрязнены колодки песком, пылью, грязью. Очистите их. Третья возможная причина, по которой они могут скрипеть. Посмотрите, правильно ли у вас установлен калипер. Возможно, в нем причина. Чтобы диск был расположен по центру, между колодками. Обезжирьте тормозной диск полностью. Четвертая возможная причина. Износились колодки. Возможно, их нужно заменить. Всех удачных, благих дорог. Ставьте лайк, чтобы забыть. И подписывайтесь.